И вот уже щелкнуло 10 тысяч. Столько мы проехали на нашем замечательном BYD. BYD Song 25 модельного року. Меняем масло в редукторе. До, этого у меня кум в BYD Юань менял. Кажет, да, все просто, сам туда-сюда. Я их залез. Здесь вот такая защита. Вот эти вуха надеваются аж под подкрылками. Там только рукой можно нащупать их визуально. Ничего не видно, даже если колесо снято. 25 болтиков, клипсы шурупчики, вот это все повыкручивали. Короче, снимали полтора часа, а масло, мабуть, будем заливать сейчас минут пять. До этого мы сделали вот такую приспособу, чтобы туда, сюда будем воздухом загонять. Эта флангочка будет на дне и будет выдавливать, закачивать пробку верхнюю, а с нижней сейчас будем заливать. Откручиваем нашу пробочку нижнюю. О, затянуто добре. Сразу подставляем бутылочку. Подивимось, яке оно прозоре, чи мутне, якого кольору. Так, а залибная у нас чуть-чуть лівіше і вище знаходиться. Тоже з этой же стороны. Ага, здесь уже она руками йде. Так. Оп, о, пали, ух ты, вообще, дуже прозора. Прозора, прозора. Нема ничего в ней такого, никаких. То есть могла бы еще ездить. Мой кум на BYD Yuan то он проехал 50 тысяч и не знал, что масло надо при первых 10 бажано поменять, бо вся эта вот заводская стружка отлетает, ну шестеренка до шестеренки притираются. Все трущиеся пары тоже где-то осыпаются, все лишнее, стоя на места. И бажено, конечно, казалось, конечно, в этой пробочке есть магнит. Ну, сухенький он, ничего там не прилипло, абсолютно без стружки, без ничего. На магнит ничего не, не налипло. Верхнюю пробку будем откручивать, вот сюда будем заливать. Все, сняли мы крышечку и вот такие бумажный у нас фильтр опана О. вот так здесь место вот такое вот такие у нас фильтр вставляем вот этой частью туда вперед вот то посадочное место так оно плотненько наделась. Здесь резиночку поменяли, была в комплекте с фильтром. Всё. И закручиваем. Сильно закручивать не надо. Открутилось она довольно-таки легко. Так вот буквально поджать, я не знаю, с усилием. Буквально можно просто в самом конце просто держать. Не вот здесь аж ручку держать, а вот здесь. вот, так вот поджимаем. Все, оно впарилось. Больше не надо, сейчас заштопорим. Вот такой винтик. Штопорное кольцо. Ну, не как кольцо штопорное, а предохранитель, чтобы оно никуда от вибрации не открутилось. Так, и... Затягиваем. Ой, страшки. Добрый, что здесь места здесь много. Удобно. Так, лампа все делается. И все. Затянули, вот так, хорошо, крепко, а вот это уже на 50 тысяч можно сюда не листы. сейчас еще зальем масло. Такая приспособа, вот этот насос, что у нас шел в комплекте с машиной, мы сейчас сюда закачиваем воздух, а шлангочка у вот тебя будет заливать, она идет до самого низу, до самого низу и будет выдавливать масло нам в редуктор. Так, что? Что аккумулятор заряженный, можно включить, Серега, раз. Включай. Включать ты Да, включай. Стоп! Хорошо, канистра надулась, масло пошло, заходит. Ты Серега? Да. <связь> Я заказы тоже забрал. Не, хай Серега только буду включать, выключать. Эх, так, ой. давай, чуть-чуть включил и выключил. Хорош. О, канистра надулась. Заливаю. Заливаю. Так. Сейчас чуть-чуть. Хорош. Ага, ага. Есть такое дело. Вот таким чином мы заливаем его сюда. Давай чуть-чуть. Хорош. Хорош. И да, и да. Давай чуть-чуть. Хорош. О все литр в дуле сейчас еще добавим и все будет на этом в итоге удобства здесь конечно такие себе Яму, краще было бы на подъемнике но в итоге це заняло где-то в общем часа три ну другий раз бы это можно было бы за полтора часа заработать в общем-то нормальная тема поменяли, будем еще ездить 50 тысяч не заглядывать.